Это был предвыборный план. Я хочу, чтобы вы не цеплялись ни к цифрам, ни к городам, ни к объектам. Ни... Это был предвыборный план, который готовился полгода. Занималась английская компания. По ходу, допустим, я приведу пример. По ходу, скажем, подготовки, да, планировались одни города, которых будет группа. Второй раунд в других городах и финал в третьих. Сегодня есть... Масса вариантов, масса вариантов, да. Сегодня есть вопросы, ремонтировать ли в э, Днепропетровске «Метеор» или строить новый. Вопрос, э, скажем так, допустим, вот э, есть вопросы, что есть, э, скажем, идеи, э, например, в Донецке. Хоккеисты хотят строить сами за свои приватные деньги, я имею в виду хоккейный клуб э, «Донбасс», э, арену. И вот они говорят, мы построим арену сами, нам не надо государство и… Пожалуйста, мы готовы принять вплоть до финала. Сегодня все может поменяться. Сегодня с января месяца будет создана рабочая группа. Мы будем э, четко отслеживать. И сегодня мне звонят, например, из Запорожья, из Ивано-Франковска, из других областных центров, даже из Крыма. Да, и говорят, а мы можем как-то участвовать? Я говорю, в принципе, любой город может э, э, взять, там, скажем, местный, мест, местный бизнес, какую-то часть бюджета, наверное, э, областного, собрать какой-то пул, какой-то фонд и сделать инфраструктуру за 3,5 года и сказать, у нас все готово. И вполне возможно, что, скажем, там Запорожье или, допустим, теоретически Ялта или, или скажем, э, Евпатория или какой-то любой город, я беру так, или Иван Франков может представить лучшие условия. И, в принципе, в наших силах, в наших силах выбрать лучшее, предоставить это ФИБО Европе, ФИБО Европа спокойно утверждает. Я вам скажу, наши города, даже не самые крупные областные центры, такие как Ивано-Франковск, условно, еще какие-то города, это Крупные города по сравнению допустим, с Литвой, с или ли даже, ли. да, или даже те города, которых планировалось во Франции проведение, это крупные города. Если в Литве э, в Алитусе, который, ну я не знаю, там 50 тысяч, по-моему, населения, если не меньше, по Невеже, с меньше 100 тысяч, да, проводились эти мероприятия, то в наших 300 тысячниках это вполне реально. Просто теперь уже зависит все от, э, от скажем, там, от, от желания местных, местных, скажем так, органов власти и людей, которые любят там баскетбол. Вот и все. И бизнеса, который захочет это сделать. А ФИБА просила, чтобы мы обязательно включили четыре города, которые принимают евро. Это было одно из таких, ну, не писанных условий, но так как они понимают, что там инфраструктура будет, там будет милиция знать, что делать, там будут хорошие гостиницы. Вот четыре базовых города, чтобы были те же самые, что в Евро. А двух остальных, это у нас, скажем так, конечно же, теоретически Одесса и Днепропетровск не получили, не получили права. И у них, вот, когда мы ездили, разговаривали с руководителями этих городов и областей, у них огромное желание доказать, что этот выбор был неправильный, они готовы в 2015 показать себя и проявить, и дать нам убедиться, что, в общем-то, там, не знаю, кто принимал УЕФА, было неправо, неправы, да, или там, кто принимал это решение. Примерно так. Вы, пожалуйста, сразу не цепляйтесь к этим цифрам, это был промо-проект. Промо Теперь все будет совершенно, ну, не по-другому, скажем, но это будет новый, новый, абсолютно новый проект. Можно уточнить, Александр Георгиевич, вот просто, например, Евро 2012 сразу было условие, что финал в Киеве, если не в Киеве, то, ну, как бы, если, например, по финалу, вот, человек... Мягко, мягкая есть, но я не думаю, например, скажем так, вот если, допустим, условно... Донецк, Днепропетровск или Харьков а, за приватные деньги построят а, 20 тысячную современную арену и скажут, вот условия, мы хотим финал у себя. Ну разве мы не сделаем им и не убедим ФИБА или мы не отдадим им это? Не. Мы не делаем, в Киеве. <laughs> ну, <laughs> а в Киеве, скажем, мы не сможем собрать и сделать такую же арену. Ну, теоретически я говорю. Ну, все мы сделаем, понятно. Конечно же, конечно же в Киеве должен, должен проходить финал. Это понятно. Но я хочу вам сказать, что мы будем создавать условия тендера, конкуренции, чтобы области, города конкурировали за право проведения. Мы надеемся, что это будет интересная борьба. И даже вот мы, скажем так, вот мы ездили и смотрели стадион футбольный э, в одессе ну понятно в днепропетровске мы его раньше видели вот даже евро казалось бы не проводится в этих городах но ну, стадионы построены прекрасные стадионы современные это уже дай бог чтобы у нас тоже в этой конкурентной борьбе несколько областей несколько крупных городов построили арены да ну не получили э, евро да у себя но ну, арены зато есть мы так надеемся да Будь ласка. Можно уточнить по поводу городов? Все-таки существует ли какое-то временное ограничение, когда... окончательно станет известно станут известны города, которые будут помогать. Ну, я думаю, что сегодня нет этого. Сегодня нет этого. Но вот я думаю, что вот сейчас будут расставлены все в январе, будет мы соберемся и расставим все приоритеты, как это будет работать. Будет определенный срок губернаторам и мэрам городов выделить землю. Так, дальше, скажем так, будут проекты. И я думаю, что максимально, что мы будем делать, все-таки баскетбольная инфраструктура, она не такая вот дорогая масштабная, как, скажем, футбольная, да. И само мероприятие, оно по сути дешевле в разы. Я думаю, что в принципе сегодня Украина может э, легко справиться. Э, с, по сути, нам надо только построить арены, да, построить или реконструировать. Это в рамках почти четырех лет, это не так, не так тяжело. Не так тяжело и так, не так для нашей страны материально э, большая нагрузка. Тем более, что... Посмотрите, Литва, ну, нельзя сказать, что Литва там мощное экономическое государство, супер богатая, да, но они смогли за, за два года практически с нуля, у них была только одна Siemens-арена, за два года они построили э, четыре новых арены. И я скажу такое, вот, мы все говорим, вот в Украине нет ничего, вот там все есть, там построили. Но, дорогие друзья, построили лишь под что-то. В Загребе построили под гонбольный чемпионат. Точно так же государство и местные бюджеты вкладывали деньги. Во Франции в свое время построили тоже под какие-то мероприятия, Берси и остальные объекты. К сожалению, к сожалению, так человек устроен, что нам надо какие-то сроки, какое-то огромное событие. И это стимулирует, это стимулирует, дисциплинирует нас, и мы начинаем работать, потому что, ну, ну если нет какого-то стимула, мотивации, очень сложно это делать. А ждать, пока кто-то, скажем, ну вот прошло время, да, самостоятельно построили там южно прекрасный зал, сделали неплохой зал в Мариуполе, там а, сделали где-то какие-то ремонты, но это все нам надо вот такой вот какой-то огромный такой всплеск, чтобы раз и навсегда мы Сделали минимальную инфраструктуру спортивную, которая потом будет работать на всех. Это, это арены, которые не будут работать на баскетбол, только это и хоккей, и любые другие виды спорта, и какие-то события, концерты, там, я не знаю, съезды. Ну все, что вы знаете, проходит на Западе, и все, что, скажем, связано с такими аренами, они нам нужны.